Всем привет, мои лучшие друзья! С вами Саша, и вы на канале Саша Kids. Это мое первое видео, и я хочу показать моего любимого котика. Он сейчас, конечно, спит, но я сейчас вам его покажу. Вот, смотрите. Вот он. Такой черненький. Вот это мой котик, его зовут Маркиз. Сейчас покажу его. Маркиз. Такой он красавчик. Такой красавчик. Такой вот милашка. Такой у меня любимый котик. У меня есть еще и собачки. Малышек Нопа. Но они у меня на улице, и я их не могу показать. Вот мой любимый маркизик еще лежит. Я люблю его показывать, потому что фотогеничный. Он любит фототься, что-то делать. Это очень крутой котик. Вот он лежит. Вы его не видите. Сейчас я его подвину. Вот он. Милоска, да? И на этом видео мое заканчивается. И я вам хочу... Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. Под видео вы увидите красную кнопку, нажмите на нее, а потом на колокольчик, и вам будут приходить новые видео. Всем пока-пока!